Здравствуйте, меня зовут Вячеслав Зиновьев, мы находимся на объекте, сегодня 6 августа 2020 года. Продолжаем выкладывать кирпичный камин, к которому, значит, по желанию заказчика была подсоединена металлическая труба, то есть сделана подача воздуха с улицы. Да, то есть было заранее оставлено отверстие в бетонном блоке фундамента. Имеется, значит, рукоятка для открытия подачи воздуха. И, значит, труба у нас соединяется под полом. То есть чистый пол будет примерно вот на этом уровне. Вот, и под полом мы в кирпичную кладку зашли. И прикладки уже оставили отверстие, после чего уже завели эту стальную трубу. И она подключилась у нас к правой стороне холостниковой решетки, то есть к зольной части нашего камина. Будет устанавливаться поддувальная дверца после того, когда произведена будет отделка. Потому что сейчас пока непонятно, насколько выйдет она, поддувальная дверца, наружу. Спасибо.